Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Tulsi Devi ki, Bhakti Devi ki, Sankirtan Yogi ki, Shri Hari Nam Sankirtan ki, Samaveta Bhakti Vindi ki, Gopi Mananda, Slavas above Sampirin, Slavas above Sampirin, Slavas above Sampirin, Slavas Shiguru Shiguru.
Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. So we are continuing from yesterday. Итак, мы продолжаем тему вчерашнего обсуждения. Yesterday we spoke about atonement. Вчера мы говорили об искуплении. And we gave reference to the because the topic of atonement was brought up in the verse from Chaitanya Bhagavat. Тема покаяния или искупления грехов была затронута в одном из стихов Чайтанья Бхагаваты, который мы прочитали вчера. In the verse that explains that one can attain Krishna simply by serving him with love. В этом стихе говорилось, что человек может достичь Кришны, служа ему с любовью. But one cannot escape the punishment of Yamaraj simply by undergoing atonement. Однако, просто совершая искупление за свои грехи, человек не может избежать наказания от руки Ямараджа. And, that was specifically referring to the pastime about Shivas Thakur's maidservant named Duki, who became Suki by her devotional service to the Lord. И это утверждение появилось в контексте истории с служанкой Шиваса Такура, которую звали Духки, которая стала Сукхи, переименованная из-за того, что она преданно служила Господу. And on the subject of atonement, we spoke about the reference from Shrimad Bhagavatam in the story of Ajamiyo. И обсуждая тему покаяния, мы привели ссылки из Шримад Бхагаватам из истории про Аджамилу. How Parikshit Maharaj and Shukadeva Goswami had before the story of Ajamil, they talked about different types of atonement. Перед тем как приступить к обсуждению истории про Аджамилу, Шукадева Госвами и Махараджа Парикшит обсудили тему покаяния, различных видов покаяния. And therefore, real atonement means when one undergoes an activity which is pleasing to the Lord, which eradicates these sinful desires from within the heart. Мы говорили о том, что подлинным искуплением грехов является деятельность, которая будет, с одной стороны, очень доставлять большое удовольствие Господу и при этом искоренять из наших сердец семена греховных желаний. In other words, real atonement is achieved when the desire seeds within the fruit of the results within their heart are completely uprooted and they no longer revive. Другими словами, подлинного искупления грехов человек достигает, когда он полностью искореняет из своего сердца семена греховных желаний, не оставляя никаких надежд на возрождение. And that type of atonement can only be achieved by devotional service. Такого искупления можно достичь только преданным служением. Beginning with the chanting of the holy names of the Lord. Которое начинается с повторения святых имен Господа. In fact, there is one verse, devotional service beginning with the chanting of the holy name of the Lord is the ultimate religious principle for the living entity in human society. На самом деле есть именно такой текст, которым или стих из Священного Писания, в котором говорится, что преднаслужение, которое начинается с повторения святых имен Господа, является высшим религиозным принципом для живых существ, избавляющих от всех беспокойств. That verse is in 6th canto, chapter 3. Этот стих приводится в шестой песне Шримад Бхагаватам в третьей главе. I can't remember which chapter it is. It's 2 or 3. Либо во второй, либо в третьей. Which our understanding is that it is that type of devotional service which can uproot these weeds of sinful desires so they will no longer revive. Наше понимание именно в этом заключается, что только преданное служение может искоренить из сердец живых существ семена греховных желаний, не оставляя никаких шансов снова проявиться в сердце. And therefore, in the reference to Ajamil, we explained, we concluded yesterday that there was no need to take Ajamil
for punishment by the Yamadutas because he had already atoned. И обсуждая историю с Аджамилой, вчера мы пришли к выводу о том, что ему уже не было необходимости совершать какое-то искупление, потому что искупление уже было совершено. Just by chanting the names of Narayan and independence, and not with an attempt to counteract his sinful activities. Потому что он просто повторил святое имя Господа Нараяна, зависимость от этого имени, не желая использовать его как противодействие против своих греховных поступков. Sufficient atonement. Само по себе это уже было достаточным искуплением. To avoid having to be taken by the Yamadutas to be punished for his sinful life. Что избавило от его необходимости наказания от руки Ямадутов и Мраджи за прошлые грехи. Whereas previously, before he became addicted to all kinds of sinful acts, he lived the life of a very pious brahmana, strictly following all brahminical principles. Однако в раннем периоде своей жизни, до того, как он стал таким грешником, он жил очень чистой жизнью брахмана и безупречно следовал всем благочестивым ритуалам и практикам. But still we see that was insufficient. Но мы видим, что в его случае этого не было достаточно. And he still fell into sinful activities by simply observing a prostitute and a sudra embracing. И он поддался этой греховной жизни, опустился на дно греховной жизни, просто однажды подглядев, как шудра обнимал проститутку. He became attracted to that prostitute, attached to her, associated with her, and engaged in all kinds of sinful activities, stealing, murdering. Он так сильно привязался к этой проститутке, что в конце концов связал свою жизнь с ней, женился на ней, и ради того, чтобы поддерживать свою греховную жизнь, грабил, убивал людей и занимался другими греховными поступками. So one would think that after such a sinful life, that certainly he would have to be punished. И можно ожидать, что за такую греховную жизнь он подлежит суровому наказанию. So, as we explained yesterday, that pastime is used as evidence of the power, of the great power of chanting the holy name of the Lord without offense. И как мы вчера объяснили, эта история с Аджамилой является свидетельством великого могущества повторения святых имен Господа без оскорблений. And we ended on that point yesterday. Вчера это был наш последний вывод обсуждения. But it is important to also make an additional point in this connection. Однако еще очень важно добавить одну важную деталь к этому обсуждению. That one should be very careful not to use this story of Аджамил as an opportunity to commit sinful activities. Мы должны предупредить людей от соблазна использовать эту историю с Аджамилой для оправдания своей греховной жизни. In other words, one should be very careful not to think that because I am chanting Hare Krishna, I am saved. Другими словами, человек не должен думать, что просто потому, что я повторяю Харе Кришна, я уже спасен. There is a certain danger with that mentality. В этом настроении таится опасность. And therefore, as we understand, as one makes further progress in chanting Hare Krishna, that there are offenses to the holy name of the Lord that one has to avoid. И мы также говорим о том, что человек, который хочет прогрессировать в повторении Харе Кришны, должен избегать оскорблений, и в том числе этого. Спасибо. Okay. And one of these offenses is to commit sinful activity on the strength of chanting. Одно из этих оскорблений — это совершать греховные поступки, рассчитывая на искупительную силу святого имени. So, this is a dangerous mentality. Это очень опасное умонастроение. To think, oh yes, because I'm chanting Hare Krishna, then I qualify in the same category as Аджамил, that even if I commit all kinds of sinful activities, I just chant Hare Krishna and counteract them. Думать, это очень опасно думать, что, ну, вот я повторяю Харе Кришна, поэтому я отношусь к той же самой категории людей, что я Джамила, даже если совершаю греховные поступки, они мне сойдут с рук, потому что я повторяю Харе Кришна. Look what Аджамил counteracted by chanting the names of Narayan, which is the name of his son. Посмотрите, что чего смог добиться Аджамила, просто повторив имя Нараяны и тем на самом деле имя своего сына.
He counteracted the effects of so many sinful activities. What am I doing in comparison to Ajamil? Он таким образом, просто позвав своего сына по имени Нараяна, смог искоренить огромные горы греховных поступков, а я по сравнению с Аджамилой совсем не такой уж большой грешник. So as we know, this is dangerous consciousness, and for one who thinks that way, he is not a very serious devotee. Это очень опасное умонастроение, и человек, который подходит таким образом к своей духовной практике, не заслуживает права называться серьезным преданным. And that is considered an offense to the holy name of the Lord. Это является оскорблением в адрес святого имени Господа. If one goes on committing any of these offenses to the holy name of the Lord, even if he chants Hare Krishna Maha Mantra for millions of births, he will never get love of Godhead, which is the ultimate goal of this chanting. В этом стихе говорится, что человек, продолжающий совершать эти оскорбления, любое из этих оскорблений Господа, не достигнет желанной цели повторения святых имен Господа, любви к Господу, даже если будет продолжать повторение в течение миллионов жизней. So one should avoid the mentality of thinking that because I've chanting Hare Krishna, or maybe I've even been initiated into the chanting of the holy name of the Lord, then I already have my ticket back to Godhead. Поэтому нельзя думать, нужно тщательно избегать такого настроения, что мы повторяем Хари Кришна мантру, или, может быть, мы уже получили посвящение и повторяем как инициированные преданные, и тем самым у нас уже в руках билет домой назад к Богу. So, if one may commit some sinful activity accidentally, there's two types of fall down, so there's the accidental and then there's the intentional. На самом деле есть два типа падений, два вида падений. Первое из них является случайным, а второе – намеренным. Or premeditated. Под намеренным понимается то, что, к чему мы подготовились и мы решили, заранее запланировали падение. Premeditated means that we think that we're already, just like we spoke of yesterday about the seeds of sinful desires within the heart, bijam. Вчера мы уже говорили о этих семенах греховных желаний, которые называются bijam. We spoke about the cause of suffering and sinful reactions was due to ignorance, avidya. And then kutam and bijam. Мы говорили, что причины, которые заставляют нас страдать в материальном мире, подвигают к материалистической деятельности, это авидья, кута и биджа. And then we said then the result is that there is reaction which is both manifest and unmanifest reactions to such activities. И мы также говорили о том, что такого рода деятельность, греховная материалистическая деятельность, ведет к двум результатам: это проявленные и непроявленные. So if one in a premeditated way continuously commits some sinful activity thinking that it's okay, I'll just counteract it by chanting. Если человек совершает такие греховные поступки, к которым он или она себя сами готовили заблаговременно, и думает при этом, что я могу противодействовать последствиям такой греховной деятельности, просто повторяя Хари Кришна, это оскорбление. This is dangerous mentality. Это очень опасное умонастроение. And the consequences are is that one will never be able to go beyond the offensive stage of chanting. И последствием такого оскорбления будет то, что человек так и не сможет подняться выше оскорбительной стадии повторения святых имен. And we explained the consequences of that yesterday. If one cannot go beyond the offensive stage of chanting, then one will never be able to understand devotional service to Krishna. Мы вчера также говорили о том, что человек, который не перестает повторять святое имя Господа с оскорблениями, так и не сможет понять, что такое преданное служение Кришне. Therefore, we have to be very careful to, although the evidence is there in scripture about the power of the holy name, we should not, and how it can eradicate so many sinful reactions committed in thousands of lives simply by one's chanting. Поэтому мы должны быть очень осмотрительны, осторожны, хотя в шастрах очень много приводится примеров могущества Святого Имени. Говорится, что даже одно повторение Святого Имени может искоренить или уничтожить последствия тысячи тысяч жизней греховных поступков. Эти примеры приводятся для того, чтобы вселить в наши сердца веру в Святые Имена Господа. Но если мы хотим нашу веру продолжать расти, so that one can go through the clearing stage ultimately to
the highest stage of chanting the Hare Krishna Maha Mantra, we have to give up these offenses. Но чтобы наша вера в святые имена Господа продолжала развиваться, постепенно проходя через стадии очистительного повторения святых имен Господа и в конце концов поднимаясь до высшей стадии повторения, чистого повторения, мы должны тщательно избегать эти оскорбления святого имени. Therefore, while one is still in this stage of chanting the holy name of the Lord, one has to be very, very careful about types of association he keeps. И поэтому, находясь на этом уровне повторения святых имен, человек должен очень осмотрительно подходить к выбору своего общения с другими людьми. Because due to our association with matter, the material energy, one can very easily fall back into one's past previous sinful activities. Потому что, общаясь с материальной природой, мы можем очень легко поддаться соблазну снова вернуться обратно к нашему материалистическому образу жизни. And therefore, Srila Rupa Goswami has given instructions in his Upadeshamrita about how to avoid becoming entangled in activities which will hinder one's advancement in devotional service. Поэтому Шрила Рупа Госвами обращается к нам со словами предостережения в Упадешамрите, где он говорит о том, что нужно очень тщательно избегать определенных видов общения, чтобы не пасть снова жертвой материальной жизни. Well-known verse Atyahara Prayasascha Pajalpa Niyamagraha Jana Sangha, what is it? Sadhya Bhaktiya Vinashiti Jana Sangha Lalyam Cha Lalyam, that's it, greed. Yes. Sadhya Bhaktiya Vinashiti Atyahara. One's devotional service is spoiled by becoming entangled in the following six activities. В этом стихе говорится, что человек, что духовная жизнь человека, что очень сильно вредит духовной жизни человека шесть следующих видов деятельности. So, one may begin devotional service by chanting the holy name of the Lord, but that devotional service can be spoiled by these following six activities. Можно начать свою духовную жизнь, повторяя святые имена Господа, однако этой духовной жизни можно очень сильно навредить шестью видами деятельности или поступков. Atyahara means collecting more than necessary, eating more than necessary. Atyahara означает накапливать слишком много каких-то предметов и материальных вещей или есть больше, чем необходимо. Prayas is endeavoring for mundane achievements, which are very difficult to obtain. Prayasa означает стремиться к каким-то материальным достижениям, которые очень труднодостижимы. Pajalpa, we all know what pajalpa is. Что такое праджалпа, все знают. Which means speaking about mundane subject matters, which have no connection with Krishna. Праджалпа означает говорить о материалистических предметах, которые не имеют никакой связи с Кришной. Niyamagraha means following the rules and regulations of devotional service simply for the sake of following them without any interest in making spiritual advancement. Niyamagraha означает просто следовать правилам и предписаниям преданного служения ради самого следования, им, не имея при этом никакой цели и интереса продвигаться в духовной жизни. Jhana Sangha, bad association. И Jhana Sangha означает плохое, дурное общение. And lalyam. Lalyam means greedy, greedy for mundane achievements. И лалям означает жажда мирских достижений. So jhana sangha means that one has to be. Where is that? Где телефон? Persistent. То есть очень настойчиво звонит. Jhana sangha means bad association. Jhana sangha означает дурное общение. So we know that in this material world, one has to be very careful about avoiding bad association. Мы знаем, что живя в материальном мире, нужно очень тщательно избегать дурного общения. Because as long as these desires are still there within the heart, to the degree that we associate with the material energy, these desires will fructify. Потому что мы знаем, что в нашем сердце по-прежнему таятся материальные желания, и до той степени, до которой мы общаемся с материальной природой, до этой же степени мы подвергаем себя риску, что эти желания снова проявятся в нашем сердце. Or as Bhaktivinoda Thakur explains in Sri Bhakti Loka, he says, to the degree that one keeps bad association, then to that degree his faith in the ultimate goal of pure devotional service decreases. Шрила Бхактивинода Такур говорит в Бхакти-локе о том, что насколько человек поддерживает дурное общение, до какой степени поддерживает, сохраняет дурное общение, настолько его вера в преданное служение как высшую цель жизни уменьшается.
And he speaks about different types of bad association. Затем он описывает различные виды дурного общения. Association with materialistic people. Общение с материалистичными людьми. Mayavadis, impersonalists. С имперсоналистами и майявади. So it's too much association with the opposite sex. Слишком плотное общение с противоположным полом. He says there are two types of sangha. This one is type of sangha is association with, and the other type is attachment. Он говорит, что есть два типа общения или санги. Одно это непосредственное общение, а другое это привязанность. And he says there are two types of attachments, or attachments to prejudice and attachment to assets, material assets. By prejudice, he means a particular mental disposition, right? Предубеждение. Huh? I don't know, that's the word he uses. Предубеждение. Он говорит о том, что эта привязанность также делится на две части. Одна часть... Prejudice means disposition towards previous experiences. Yeah, mindset. И первое – это определенное отношение к чему-то, какому отношению, к которому человек очень сильно привязывается. Вот его называют предубеждение, но в данном случае имеется в виду какая-то концепция, к которой человек очень сильно привязался. И второе – это привязанность к материальным богатствам или ценностям, к собственности. He even explains that one type of association, he refers to the verses from the Bhagavad Gita. The verses, by contemplating the objects of the senses, one develops attachment, from attachment lust, anger, delusion, bewilderment, memory, intelligence is lost, and one falls in the material pool, whirlpool. И описывая один из этих видов общения, Бхактивинода Тхакур цитирует этот стих из Бхагавад-гиты, где говорится, что человек, созерцая объекты чувств, развивает к ним привязанность, привязанность рождается жадность, жадность рождается гнев, гнев порождает затмение памяти, когда память затмевается, то человек падает снова в темный колодец материальной жизни. That's another type of bad association. Это другой вид дурного общения. So not only is bad association simply mean associating with worldly-minded people, but also means worldly thoughts. То есть один вид дурного общения – это общение с материалистичными людьми, но не только, потому что просто сохранять себе какие-то материалистичные мысли – это тоже дурное общение. The more that we continually contemplate such material worldly thoughts, then that association drags us down. И если мы продолжаем сохранять в себе эти материалистичные мысли и медитировать на эти дурные вещи в своем сознании, то эти мысли стаскивают нас вниз, это общение. Or as we also know, the examples is given that it dries up our determination for spiritual life. И мы также знаем, что такого рода привязанность к материалистическому образу мысли высушает или лишает нас решимости в преданном служении. Like the examples given in the Bhagavatam about the reeds that are surrounding the lake will gradually dry up all the water in the lake. Приводится пример Бхагаватам с небольшим озером, который порос, берега которого поросли тростником. Этот тростник, эти сорняки постепенно высасывают воду и сушают это озеро, и озеро в конце концов высыхает. In the same way that our contemplation or meditation upon sense objects will dry up our determination for spiritual life. И точно так же наше созерцание материальных объектов и привязанность к ним, размышления о них постепенно иссушит нашу решимость духовной жизни. Кришна says in Бхагавад-гита, Богайшвая пасактанам тьяпахатачайтасам вьявасайатмака буддхи самадхана ведиете. In the minds of those who are too much attached to sense enjoyment and worldly opulence, and who are bewildered by such things, there could be no resolute determination for devotional service. Кришна говорит в этом стихе Бхагавад-гиты, что в сердцах тех людей, которые привязаны к материальному наслаждению, материальному богатству, и которые сбиты с толку такими видами привязанности, в их сердцах никогда не пробуждается решительность в преданном служении. Therefore, one has to be very careful about the association one keeps. Поэтому нужно очень осмотрительно относиться к своему окружению, общению. And Rupa Goswami says that if one is not careful, one's devotional service can be spoiled by bad association. Рупа Госвами говорит, что если человек не подходит к этому очень осмотрительно и осторожно, к общению, тогда он может очень сильно повредить своей духовной жизни. So we should be very careful about the mentality of thinking that because I'm chanting Hare Krishna, I'm saved. И поэтому мы должны очень остерегаться развития такого образа мысли, что я повторяю Харе Кришна, поэтому я уже спасен.
So we just wanted to elaborate on that point, because we didn't have time to finish that yesterday. Мы хотели более подробно остановиться на этом моменте, потому что вчера мы не договорили на эту тему. But we thought we would add it simply to make it a little bit more complete. Мы хотели добавить, чтобы сделать наше обсуждение более полным. Although we ended on a very positive note that yes, such is the power of the Holy Name, and we can still end on that. Хотя мы вчера остановились на очень позитивной ноте о том, что да, Святое Имя Господа очень могущественно, и мы можем на ней же и сегодня остановиться также, завершить именно этой оптимистической нотой. But we should be very, very careful about using the Holy Name of the Lord for our own selfish purposes. Но мы должны очень осмотрительно, то есть очень бояться того, чтобы использовать Святое Имя Господа для собственных материалистических целей. We're chanting the Holy Name of the Lord so that we can become qualified to serve Krishna. Мы повторяем это именно Господу для того, чтобы могли заслужить право служить Кришне. And we're chanting the Holy Name of the Lord so that we can cleanse our hearts, chaitodarpanamarjanam. Мы повторяем это именно Господу для того, чтобы мы смогли очистить наши сердца, как чаитодарпанамарджанам, как зеркало. That is the intent behind our chanting. Вот в этом заключается намерение, которое должно двигать нами в нашем повторении. To develop our exclusive love for Krishna. Чтобы мы развили в себе безраздельную любовь к Кришне. But if we think, oh, let me use Krishna's name because it's so powerful, so that I can go on enjoying without having to suffer. Но если мы думаем, о, я могу просто использовать это могущественное имя Кришны для того, чтобы просто мог продолжать наслаждаться, не платя за это цену. That is offensive to Krishna. Вот это оскорбительно по отношению к Кришне. Then one will never be able to achieve the fruit of that chanting. И такой человек никогда не сможет вкусить плод этого повторения, подлинный плод. Still, one, when one understands this and carefully avoids such chanting, he can become rectified even from such an offense. Однако, если человек понимает эту проблему и пытается исправить ее, то у него есть шанс исправиться и освободиться от такого оскорбительного настроения. In other words, if one realizes, oh yes, I've done that. But now that I've understood that I've done that, I should rectify myself from that. Другими словами, человек понимает, да, я это сделал, я так поступал, но теперь я понял, что так поступать нельзя, я стараюсь исправиться. Rectification can still be accomplished, although it is not so easy. Это исправление достижимая цель, хотя достичь ее не так-то просто. If one committed sinful activities due to weakness of heart, and that realized that he was committing this offense of counteracting the reactions of his sinful activities by chanting in the holy names of the Lord, then he can correct, he can be rectified. Если человек, например, поддавался греховным поступкам из-за слабости сердца и прибегал к Святому Имени, чтобы избавиться от страданий за такого рода грехи, вызванные слабостью, тогда такому человеку легко исправиться. I think Bhaktivinoda Thakur in Harinam Chintamani he gives the example for rectification of this offense, that he says, just like the sinful activities are just like thieves on a road. Шрила Бхактивинода Такур приводит пример в Харинама Чинтамани, приводит пример такого рода греховной природы человека. Он говорит, что такого рода желания напоминают воров и грабителей на большой дороге. So if we're on a road and the road is filled with thieves, then by our own strength alone, we're not going to be able to deal with them. Например, если мы едем по дороге, и вдруг эта дорога оказывается, то есть она кишит этими ворами и разбойниками, то нам самим не справиться с ними собственными силами. There are many guardians on the road, and if we call out loudly to the guardians to come and to protect us, they will, by our calling out, they will come and the thieves will go away. Там также стоят охранники на этой дороге, их довольно много. Если мы будем очень громко взывать к ним, зовя их по имени, эти охранники придут к нам на помощь, и воры все воры разбегутся. So he says similarly, if one realizes that he has committed this offense to the holy name of the Lord, then he should keep good association in the association of advanced Vaishnavas, and he should call out the names of Vaishnavas with a desire to become freed from that tendency. И точно так же, если человек продолжает совершать такие греховные поступки,
из-за своей слабости и не может справиться с ними, тогда он должен постоянно находиться в обществе возвышенных вайшнавов и громко взывать к именам этих вайшнавов, чтобы тем самым воспользоваться их помощью и избавиться от этой, от этих just, греховных склонностей. Just as the thieves will disappear when one, all the guardians come out, they'll run away in fear. In the same way, we'll also be protected by our spiritual master and by the Vaishnava acharyas by calling out their name helplessly. И точно так же, как эти все воры разбегаются, когда мы зовем на помощь охранников, и они приходят к нам. Точно так же все наши эти греховные склонности и поступки разбегутся и исчезнут сами собой, если мы будем очень громко взывать к милости святого, духовного учителя и великих ачарьев прошлого. So, there's hope. Есть надежда. Even for those who commit this offense. Даже для тех, кто совершает эти такого рода оскорбления святого имени Господа. But it means that one has to cultivate the desire to give up that tendency for good. Но это значит, что человек должен взращивать в себе желание раз и навсегда отказаться от этого оскорбительного настроения. But if one offends Vaishnavas, then it's very difficult. Однако, если человек оскорбляет вайшнавов, тогда исправление становится very, очень very сложным difficult. Делом, очень сложным. So we will continue. Так мы продолжим. Reading. From Chaitanya Bhagavat. Продолжим чтение Чайтанья Бхагаваты. Yesterday we ended on text 19. Вчера мы закончили чтение текстом 19. And today we'll begin on text 20. И сегодня мы начинаем с текста 20. Good birth, beauty, wealth, and education are useless. Krishna is pleased if one worships him with love. И благородное рождение, красота, богатство и образование — все это бесполезные вещи. Кришна доволен, если человек просто поклоняется ему с любовью. Commentary. One cannot develop love of God on the strength of high birth, physical beauty, great wealth, or keen intelligence. Rather, if one cultivates love of God by favorably engaging these, then the Supreme Lord becomes pleased. Комментарий. Человек не может развить в себе любовь к Богу просто в силу его благородного происхождения, телесной красоты, несметного богатства или острого разума. Но в действительности, если человек взращивает в себе любовь к Богу правильно или благоприятно, используя эти достояния или эти качества, используя их с пользой для этого процесса, тогда Верховный Господь становится доволенным. Gyani is superior to the Karmi. A devotee freed from the clutches of Gyana is superior to the Gyani. Devotee situated in ecstatic love is still superior, and they are each considered progressively qualified in the development of love for Krishna. Гьяни выше, чем Карми, и преданный, который освободился от тисков Гьяны, выше, чем Гьяни. Преданный, который достиг эстатической любви к Господу, еще выше. И таким образом они знаменуют собой постепенный прогресс в развитии любви к Богу, Кришне. So this verse simply helps us to understand that material qualifications are useless for development of love of Krishna. Вот этот стих помогает нам понять, что какие-то материальные качества человека бесполезны для того, чтобы развить в нем любовь к Богу. One should be very careful to avoid the mentality of thinking that although I am very have high material qualification, that is my qualification for devotional service. Им нужно очень тщательно избегать такого образа мысли, думать о том, что если у меня есть какие-то материальные качества или достояния, то это есть мое достояние или моя квалификация развития любви к Богу. Sometimes we see that persons who have such high material qualifications, they will deride, they'll make fun of a devotee who has no material qualifications. И мы можем видеть иногда, как такие люди, очень одаренные материально, начинают высмеивать преданных, которые не являются такими уж выдающимися с материальной точки зрения. Because they cannot see what their qualifications are. Потому что они не могут видеть преданных подлинных, их подлинных качеств и достояний. In fact, there's a verse. Yes, two verses from now. Вот на самом деле через два стиха от этого как раз об этом и говорится. It says, explains this point. И этот стих объясняет. I'll read these verses to include them.
I'll read them. the next two verses. Почитаем эти два стиха следующих. All the teachings of the Vedas and the Srimad Bhagavatam are directly exhibited by Sri Gaurasundara. Все писания, все наставления Веды Шримад Бхагаватам, Господь Шри Гаурасундара объяснял все наставления Веды Шримад Бхагаватам. Despite being a maid servant, Дуки received mercy that can never be seen by those who are falsely proud. Несмотря на то, что Дуки была простой служанкой, она получила милость, которую которой невозможно достичь людям, охваченным ложной гордыней. In other words, those who are proud because they have these assets, either beauty, intelligence, wealth, or high birth, they cannot, because of their pride, they cannot appreciate the mercy that Duki received from Lord Chaitanya. Другими словами, люди, которые гордятся, охвачены этой ложной гордыней вследствие своего благородного происхождения, красоты и богатства, или разума, или образования, не могут понять и оценить ту милость, которую получила Духки. There is that well-known verse in the Srimad Bhagavatam. И знаменитый текст в Шримад Бхагаватам. That the Supreme Lord is very dear to those devotees who have no material possessions and were fully satisfied in possessing only devotional service to Krishna. Что там говорится, что Верховный Господь очень дорог тем людям, которые не имеют никаких материальных достояний, которые довольствуются с преданным служением, считая его величайшей ценностью в своей жизни. Indeed, the Lord relishes the activities of these devotees. На самом деле, Господь очень доволен деятельностью таких преданных и поступками. This is how the Lord derives His pleasure. Именно так Господь черпает счастье. We consider something to be very valuable if it pleases the Lord. Мы можем считать, можем понять, что если что-то доставляет наслаждение Господу, это очень ценная вещь. Это наша шкала ценностей для преданных. В то время как материалисты оценивают ценность вещей по тому, насколько они удовлетворяют их самих. Они думают, ну вот, у меня благородное происхождение, это очень ценная вещь. I have high intelligence, very valuable. И у меня острый разум, это тоже очень ценная вещь. Or bodily beauty. Я очень красив, это тоже хорошо. It's great asset to have bodily beauty. Это замечательное, огромное достояние иметь телесную красоту. Or wealth. Или богатство. They actually think that this is valuable because it they can enjoy the benefits of these assets. Почему они считают все эти достояния такими ценными? Потому что могут наслаждаться ими. So as we understand that such assets can drag one down from spiritual life if not properly utilized. Однако эти достояния могут на самом деле стащить человека вниз с уровня духовной жизни, если ими неправильно пользоваться. But a devotee sees that something's value is in terms of its ability to give pleasure to the Lord. Однако преданный оценивает ценность чего-либо с точки зрения того, может это доставить удовольствие Господу или нет. And what does the Lord, how does the Lord derive His pleasure? И в чем же черпает Господь свое счастье? We just quoted the verse in the Bhagavatam that the Lord is very dear to those devotees who have no material possessions but are simply satisfied to possess devotion to Him. Мы процитировали стих из Бхагаватам, в котором говорилось, что Господь очень дорог тем преданным, у которых нет никакого материального богатства, но которые очень удовлетворены просто служа Ему и ценят это очень сильно. Now, that doesn't mean that one has to live in poverty to please the Lord. Это не означает, что человек должен обязательно жить в нищете, чтобы порадовать Господа. No, this is not what the verse is saying, that, okay, if you live on the streets, in rags, then you're a candidate for pleasing the Lord. И эта стих не утверждает, что для того, чтобы стать кандидатом на возможность удовлетворить Господа, нужно обязательно жить на улице в каком-то рванье. That's not what the verse is. The verse is not glorifying such persons. Нет, этот стих воспевает славу не нищих совсем. Otherwise, we can see there, if we would look around, there are many people who live in the streets, in rags. На самом деле мы видим, очень много людей живут как нищие на улице в рванье. Then they would be much more advanced spiritually than the devotees living in the temple. И такие люди, если бы это утверждение было правильным, они были бы гораздо более возвышенными духовно, чем преданные, живущие в храмах. And have a meal every day to eat, even if it's гречка. Преданные, которые могут каждый день питаться чем-то, даже гречкой хотя бы, но хотя бы каждый день.
talking about the devotees in the temple. Yes, I understand. Okay. So it's not the quite criteria for pleasing the Lord. Это ещё не критерий. To live in the streets. Это, то есть сам факт проживания на улице бомжом ещё не означает, что человек радует Господа этим. Having no material possession means that the devotee is his opulence, his wealth, his possession is his intense desire to serve the Lord. На самом деле, что это значит, что по-настоящему подлинным богатством, своим достоянием и ценностью в своей жизни такой преданный считает горячее желание служить Господу. Devotee could live in a palace. Такой преданный может жить во дворце. And still have an intense desire to serve the Lord with everything that he has. И при этом питать в себе горячее желание служить Господу всем тем, что у него есть. That's why in the Bhagavatam we see there's so many examples of exalted Vaishnavas who are kings. Поэтому мы видим на страницах Бхагаватам очень много примеров возвышенных вайшнавов, которые по совместительству цари. Махарадж Амбариш. Махарадж Амбариш, например. King, lived in the palace. Царь, живущий во дворце. But Prahlad Maharaj. Prahlad Maharaj. He's king. If you look at this, if you read Bhagavatam, it's filled with examples of kings who are exalted Vaishnavas. Это тоже царь и вообще весь Бхагаватам полон таких примеров царей, которые были возвышенными вайшнавами. So are they disqualified because they're kings? Так что они лишаются права быть преданными, если они цари. The qualification is that one has an intense desire to serve the Lord, and that is his most valuable possession. И подлинная квалификация человека преданного служения заключается в горячем желании служить Господу. Это есть его истинное достояние или ценность в жизни. He considers everything else to be like useless. Valueless, unless it can be used for the service of the Lord. Такой человек считает, относится ко всему остальному как к чему-то бросовому, если это невозможно использовать для служения Господу. So, when the verse in the Bhagavatam states that the Supreme Lord is very dear to those devotees who have no material possessions, it simply means those devotees who are not interested in simply accumulating possessions for themselves and for their family. И когда Бхагаватам говорит, что Господь очень дорог таким преданным, у которых нет никаких материальных достояний, это означает, что эти преданные не стремятся накапливать эти материальные достояния ради того, чтобы просто поддерживать себя и свои семьи. But the verse goes on to explain. Стих продолжает объяснение. That the Lord relishes the activities of these devotees who only desire to possess devotional service to Krishna. Он говорит, что Господь наслаждается поступками, деяниями таких преданных, чье единственное желание – это развить себе горячее желание служить Господу. That's how he gets his pleasure. Вот в этом он черпает свое счастье. The Lord gets his pleasure. Господь черпает свое счастье в этом. And those who are proud of their great heritage or bodily beauty. Люди же, гордящиеся своим благородным происхождением или телесной красотой. Or their high education, или очень возвышенным образованием. They are generally puffed up because of possessing such things. Такие люди обычно гордецы, потому что обрели эти материальные вещи в своей жизни. And therefore they will deride devotees of the Lord. И потому они будут высмеивать преданных Господа. Even if such persons offer the Lord worship. Однако даже если такие люди предлагают Господу какое-то поклонение, the Lord will never accept. Господь никогда не примет от них ничего. That's Bhagavatam, Narada Muni. Это Бхагаватам, Нарада Муни говорит об этом, четвертая песня Бхагаватам. Which he is explaining that the danger of having wealth, high education, bodily beauty, high parentage. Он объясняет опасности, таящиеся в этих материальных вещах, в благородном происхождении, в телесной красоте, в образовании, выдающемся и так далее, в богатстве. Is pride. В чем опасность? В гордости. That is the danger. Вот это опасность. I have wealth. I'm independent. Смотрите, я богатый, я независимый, поэтому. Why do I have to depend upon these beggars? Почему я должен зависеть от этих попрошаек в моей духовной жизни? Почему я от попрошаек должен зависеть? They're beggars. Они же попрошайки все. They don't live in opulence like I live in. Они же не живут в таком богатстве, роскоши, в которой живу я. I don't need them for my spiritual life. И они мне для моей духовной жизни не нужны. I have everything I need. I have my wealth. Смотрите, у меня же все есть, у меня есть богатство. I have my high education. I'm more intelligent than these people. I've got a degree.
У меня уже это высшее образование есть, у меня даже более того ученая степень. I have a PhD. У меня я докторскую защитил. This person's never even gone past grade school. А этот человек даже среднюю школу не закончил успешно. That's the danger. Вот это опасность. The danger is that one becomes proud of his material assets. Опасность заключается в гордости, когда человек начинает гордиться своими материальными завоеваниями. And when he becomes proud of his material assets, he makes fun of a Vaishnava who doesn't have those same assets as he does. Такой человек начинает гордиться своим богатством и своими достижениями, то он тем самым он также начинает высмеивать, поднимать насмех преданных, у которых нет ничего из того, что он имеет. He thinks that Vaishnava's qualification is the assets, material assets he has. Он думает, он продолжает думать, что подлинное богатство Вайшнава – это его материальное достояние. But the Lord doesn't think that way. Но Господь так не считает. The Lord sees past all of those things and looks for the essence. What is the value of a Vaishnava? Господь не обращает никакого внимания на всю эту мишуру. Он обращает внимание на суть, которую делает человека Вайшнавом. Vaishnava's value is not his degree. И ценность Вайшнава не в его ученой степени. It's not his bank balance. И не в сумме на банковском счету. It's not his his physical beauty. Не в телесной красоте. For the Lord, these things are irrelevant. Для Господа какую ценность имеют эти вещи? They can't attract him. Они не могут его привлечь никак. He already possesses them in full. Потому что он уже в полной степени владеет всеми. And anything anybody else has is just a fragment of what he has. На самом деле все то, что могут иметь другие, является крошечной толикой того, что он уже и так имеет. It's nothing in comparison. So why would he be attracted to wealth or beauty or education or strength? Привлекаться богатством, красотой или образованием или силой. So therefore, the real criteria is what pleases the Lord. Поэтому подлинным критерием является то, что доставляет удовольствие Господу. That's what makes somebody valuable. Вот именно это делает человека ценным. Дуки, she was a maid servant. Дуки была служанкой. That's all. She's just a servant of Shiva in the house of Shrivas Thakur. Она просто прислуживала в доме Шриваса Такура. But we read yesterday. What did Shrivas Thakur think? How did he think when he saw the mercy that Duki got from Lord Chaitanya? He couldn't think of her that way anymore. Мы вчера прочитали о том, что, то есть, что стал думать Шривас Такур, когда на его глазах Господь Чайтанья даровал такую огромную милость этой служанке Дуки. Он уже не перестал, он не смог относиться к ней как к служанке с этого момента. He saw. Look at the mercy that she got from the Lord. She must be very dear to the Lord. Посмотрите, couldn't think of her as a servant. He was worshiping her. Посмотрите, какой милостью одарил ее Господь. Она должна быть очень дорога Господу, поэтому он вместо того, чтобы относиться к ней как к служанке, стал поклоняться ей. Even Shivananda Sen's dog. Даже собака Шивананды Сены. Shivananda Sen's dog was getting mercy from the hands of Lord Chaitanya. He's giving him coconut pulp. Господь Чайтанья собственноручно давал свою милость этой собаке Шивананда Сены в форме мякоти кокосового ореха. Он кормил ее из собственных рук. When Shivananda Sena saw the mercy the dog was getting from Lord Shivananda Sena, immediately full dandavats, he fell on the floor. Как только Шивананда Сена увидел, какой милостью удостоилась собака из рук Господа Чайтанья, он упал перед собакой в дандават сразу. To a dog. Дандават предложил собаке. Because he understood, yes, just see, this dog got the mercy of the Lord. Such a qualified soul. Он понял, да, собаку достоилась милости Господа. Это очень достойная душа теперь. And after eating the coconut pulp, the dog was never seen again. He went back to Godhead. Собака наелась кокосовым орехом из рук Господа Чайтаньи и исчезла. Никто больше ее не видел. Она вернулась обратно к Богу. So that's how Vaishnava understands is that yes, it's not the material qualification that makes somebody valuable. Поэтому Вайшнав понимает именно все в таком свете. Да, вот не какие-то материальные ценности делают человека ценным для Господа. So the danger is that when one has material qualification, he becomes proud of those qualifications. В этом опасность человек, который окружает себя такими материальными достояниями, начинает гордиться ими. And cannot recognize who is a Vaishnava. И поэтому не может отличить, кто такой Вайшнав, отличить Вайшнава настоящего. Being proud of his own material assets, he thinks that this is the standard of being advanced. Гордясь материальным богатством, человек думает, что в этом как раз заключается критерий продвинутости в духовной жизни, стандарт. So they not only cannot recognize devotees, поэтому они не только не могут распознать преданных, but they even make fun
deride a devotee. Она начинает высмеивать или поднимать насмех преданных. So many examples in the pastimes of Lord Chaitanya of great Vaishnavas who were derided by persons who lived in opulence. Есть много примеров в истории Господа Чайтаньи, в описании Господа Чайтаньи, великих вайшнавов, которых высмеивали и над которыми издевались люди, жившие в богатстве. Kulavecheshvara was derided by the worshippers of Chandi. Например, Kulavecheshvara, над ним постоянно издевались те, кто поклонялись богине Чанди. What was his qualification? А что у него было за душой? Wasn't educated. Он не был образован. Wasn't wealthy. Не был богат совсем. He was living in a hut with holes in the roof, and every time it rained, the water would pour into his hut. Он жил в хижине с дырявой крышей, когда шли дожди, то хижина наполнялась водой. His dhoti was tied in 10 places because they had so many holes in it. Его дхоти было завязано в 10 местах, потому что там было много дырок. So certainly wasn't very wealthy. Не был очень богат. What was his qualification? Так чем же он заслужил? Какие его заслуги? Wasn't his wealth? Не богатством. Wasn't his beauty? Не красотой. Wasn't his intelligence? Не разумом. His qualification was his ability to please the Lord. Его заслуга была в том, что он сумел доставить удовольствие Господу. But the worshippers of goddess Chandi, they thought she's simply screaming all night long because of hunger pains. That's all. А эти поклонники богини Чанди, они думали, этот человек просто от голода вопит всю ночь напролет. He was chanting Krishna's name all night long, but they were accusing him of crying out because he was hungry. Он на самом деле повторял святые имена Господа всю ночь напролет и пел. Но эти люди, поклонявшиеся богине Чанди, думали, что он там просто стонет от голоду и кричит, и плачет. And the worshippers of Chandi also, when all the Vaishnavas would gather in the house of Shivas Thakur, which we are right now in this pastime. И те же самые поклонники богини Чанди, когда преданные собирались в доме Шриваса Такуры, в котором мы сейчас находимся, читая эту историю. They would make fun of the Vaishnavas. Они высмеивали вайшнавов. What are they doing for the benefit of society? Они говорили, а что эти бездельники делают вообще для блага общества? They're simply making noise all night long. Просто шумят всю ночь. They're by their loud screams, they'll displease the Supreme Lord, and he won't provide rains, and our grains won't grow, and we'll all starve. И громкие вопли просто разозлят Верховного Господа, и Он перестанет посылать нам дожди из-за засухи. Мы не получим урожай злаков, и все будем голодать из-за этих людей. Better to take their house and to throw it into the Ganga. Надо просто взять их с их домом и выбросить в Гангу. That's how they thought. Вот так они думали. They couldn't appreciate Vaishnavas. They couldn't see how much mercy these Vaishnavas were getting. Не могли видеть ничего ценного в вайшнавах и не могли видеть, как много милости получают вайшнавы от Господа. Why? Because they were proud. Почему? Потому что они очень гордились собой. Such danger, pride. Вот это очень опасная вещь, гордость. Mm-hmm. Person becomes proud of these things, and that's exactly what Vrindavan Das Thakur is explaining here. They won't be able to get mercy, and they won't be able to recognize one who's achieved mercy. Люди начинают гордиться и обрекают себя на эту опасность, которую описывает Vrindavan Das Thakur здесь. Они не могут сами получить милость и не смогут понять, кто ее получил. And therefore, Narada Muni says in the verse is that even if such persons will worship the Lord is not interested in accepting anything they have to offer. Поэтому Нарада Муни говорит в этом стихе, что даже если такие люди, например, предлагают что-то Господу, Господу совсем не интересно принимать это из их рук. Lord, he just turns away. Он просто отворачивается. He won't accept. Он ничего от них не примет. We know so many examples. If you offend a devotee, you go to the Lord. The Lord says, "Hey, don't come to me. You got to go back to them." Много примеров есть, когда человек оскорбляет вайшнава, приходит к Господу за прощением, Господь говорит: "А что ты ко мне пришел? Иди к ним, иди у них прощи прощение." Look what happened to Durvasa Muni. Что с Дурвасой Муни произошло, например? When he found fault with Maharaj Ambarish. Когда он придрался к Махараджи Амбаришу. Durvasa Muni found fault and he tried to punish him. Он придрался к нему там и попытался его за то, к чему он к нему придрался, наказать. And he invoked the demon to punish Maharaj Ambarish because Maharaj Ambarish broke his fast by drinking a little water before Durvasa Muni had eaten in his home. И он решил наказать Дурвасу Муни, сотворив страшного демона.
чтобы наказать Амбариша, потому что Амбариша осмелился выпить воды перед тем, как угостить Дурвасу Муни чем-то в своем доме. So Durvasa Muni, as we know, that the Lord invoked his Sudarshan Chakra to punish Durvasa Muni for his offense to Maharaja Ambarish. И Дурваса Муни, как мы знаем, был наказан Сударшана Чакрой Господа, который тот призвал, чтобы наказать Дурваса Муни за оскорбление Махараджа Амбариша. And Durvasa Muni fled in fear of the Sudarshan Chakra. Дурваса Муни стал в страхе убегать от Сударшана Чакры. He went to Lord Brahma, went to Lord Shiva. They couldn't help him. И когда он прибежал к Брахме и Господу Шиве за спасением, они ему ничем не смогли помочь. Ананда, Ананда, come back. And who did he go to after Lord Shiva? И кому же он пришел после Господа Шивы? Дурваса Муни, кому он пришел? Lord Vishnu. Господу Вишну. And what did Lord Vishnu say? И что сказал Господь Вишну? I'm not independent. Я не независим совсем. I'm completely under the control of my devotee. Меня полностью контролируют, полностью управляют мои преданные. I can't act independent from him. Я не могу действовать независимо от них. You're coming to me and you're asking me to protect you. Ты приходишь ко мне и молишь меня о защите. You're asking me to have a heart. Ты просишь меня снизойти и проникнуться в сердце к твоим страданиям. I don't have a heart to think about your suffering. Но у меня сердца нет, чтобы думать о твоих страданиях. What do you mean? You're the Supreme Lord. You must be able to see. I'm suffering so much. Но ты же Верховный Господь, ты же должен видеть все. Я так сильно страдаю. No, I don't have a heart and I don't have a mind. У меня нет ни сердца, ни ума. I can't think about your suffering and I can't feel compassion for your suffering. Я не могу думать про твои страдания, не могу чувствовать сердечную боль по поводу твоих страданий. But what are you saying? You don't have a heart. You don't have a mind. А что ты имеешь в виду, когда ты говоришь, что у тебя нет ни сердца, ни ума? I'm saying that because my devotee has taken my heart. Я говорю это потому, что мои преданные забрали, похитили мою ум, мое сердце. I gave him my heart. Я дал ему мое сердце.